Друзья, всем привет! С вами новая серия Retro Legends Garage. И сегодня будет техническая серия. Вы так долго ее ждали, и сегодня поступил к нам в работу этот прекрасный красный Chevrolet Corvette Stingray 69 года выпуска. Машина приехала на комплексную диагностику и обслуживание перед летним сезоном, а также был особенный комментарий владельца. В машине сильно пахнет бензином, но мы с вами знаем о том, что в любой машине с карбюратором в любом случае будет присутствовать этот запах. И из тех вариантов, которые мы предложили, был выбран переход на инжекторную систему впрыска. Так называемый комплект электронного зажигания и впрыска от Edelbrock. И поскольку у нас выдалась такая возможность сравнить, а мы давно хотели это сделать, мы решили не просто по ощущениям сравнить, мы решили отогнать машину на дино-стенд и замерить результаты до установки и после установки этой системы. Такого никто не делал, в России точно. Ну, я пытался найти это в Америке и тоже не нашел конкретных примеров, кто снимает, ставит и проверяет разницу на стенде. Поэтому это будет действительно интересно. Есть миф, который ходит у нас в мастерской, а также, я вам больше скажу, мы даже поспорили с ребятами и сделали ставки, какая будет прибавка. По сути, прибавка особо не ожидается. Добавляется стабильность, добавляется отсутствие запаха бензина, поскольку эта система впрыскивает форсунками непосредственно перед клапанами, а не сверху, где был раньше карбюратор. Туда теперь переехала просто дроссельная заслонка электронная, и она наглухо закрывается и открывается, когда это нужно или нет. Вот, поэтому мы убиваем несколько зайцев. У нас должен снизиться расход, у нас должна появиться стабильность у машины, поскольку компьютер сам адаптируется и настраивается под систему. В выхлопную систему, кстати, вваривается лямбда, по которой читаются параметры, и исходя из которых машина настраивается. Вот, все это мы делаем в первый раз, нам безумно интересно. Предлагаю уже начать грузить машину, повезем мы ее на дино-стенд, там снимем с нее замеры по лошадиным силам и полки момента, а после этого вернемся сюда в мастерскую и начнем уже наконец установку этого комплекта и, естественно, покажем все вам. Поехали! Ну что, мы произвели замер мощности. Что сказать? Мы ожидали большего, естественно. Но машина показала результат в 140 лошадиных сил. Да, это мало. Это все потому, что этот мотор не родной на этом корвете. Это обычный 5.7 стоковый максимально small блок от Chevrolet, который по паспорту выдавал 155 лошадиных сил. Плюс момент. Здесь 280 момента. Машина, в принципе, по ощущениям на дороге едет достаточно шустро, поскольку передачи короткие, четырехступенчатая коробка передач при этом. И динамика ощущается, но все-таки по мощности просадка. Но мы здесь собрались не для того, чтобы показать какую-то крутую мощность. Нам важно отследить разницу по мощности между стоковым коллектором на карбюраторе и комплектом от Edelbrock. Поэтому мы уезжаем отсюда, производим замену впуска с зажиганием и возвращаемся, замеряем еще раз и сравниваем результаты. Посмотрим, что изменится и в какую сторону. А теперь погнали в мастерскую и начнем преображение.
Давайте перейдем к распаковке. Вот такие вот две коробки приехали к нам из США. Я заказывал быструю авиадоставку, поэтому 2 недели и все уже прилетело. Весом 24 с лишним килограмма. У нас сверху лежит, давайте подробнее покажу, топливный насос и в нем же регулятор. Это исполнение от Edelbrock. Можно было заказать обычный насос высокого давления, но мы решили сделать все по фэншую одного монобренда, и это Edelbrock. Здесь у нас в комплекте вот такая прикольная штука. Сюда у нас подача, сюда обратка. И подключается питание. И в комплекте все необходимое, установочный комплект и даже шланги. Но это не самое главное, что у нас есть. Самое главное у нас находится здесь. Открываем. И вот он, основной компонент, он у нас в сборе. Это впускной коллектор. Почти такой же, как стоит на машине с завода, с единственным отличием. Здесь у нас вместо карбюратора стоит электронный дроссель, а здесь у нас стоят топливные рейки. Они уже с встроенными форсунками, соответственно, вот здесь вот, да, пропилены. Ну, тут видно, что как бы, да, сначала отливался коллектор, а потом делалась просто фрезеровка на форсунке. И вот здесь видно, что форсунки у нас впрыскивают прям непосредственно в головы, прям непосредственно в впускные воздушные каналы. Тем самым топливо у нас заходит не здесь, сверху, как в карбюраторе, вот здесь вот две форсунки, тем самым, да, испаряясь наверх и придавая запах всему автомобилю. Топливо у нас впрыскивается в ограниченных количествах и прямо в двигатель. Поэтому, я надеюсь, проблема с запахом будет решена точно. Так, смотрим дальше, что у нас здесь есть. Естественно, набор необходимый для подключения. Здесь крепеж и коса проводки. Распаковывать ее пока не буду, вернемся к этому позже. Также у нас прокладки под впускной коллектор новые. Так, а здесь, давайте посмотрим, что здесь. А здесь у нас новое зажигание. Это распределитель, он идет тоже в комплекте. Переходим дальше. Здесь у нас блок управления всем этим. Так называемые мозги. Маленькая красивая коробочка. И здесь у нас планшет. Не поверите, но это обычный планшет. Я думал, будет экран, будет какой-то монитор. Он, кстати, нарисован на картинке, как реально просто дисплей. А это тупо просто планшет, который можно купить в магазине. Ладно, он был в комплекте, он был включен в стоимость, и его нельзя было не купить. Нет наборов без него, поэтому пусть будет. Вот, как-то так, поэтому теперь, когда мы все изучили, вы можете видеть, что в принципе комплект болт-он, да, единственная сложность будет вварить в выхлоп лямбда-зонд и подключить проводку. Впускной коллектор ставится максимально просто. И давайте не будем тянуть, а сразу перейдем к установке, потому что уже не терпится начать и посмотреть, что из этого получится. Погнали!
Итак, мы закончили установку впускного коллектора, подключили всю проводку, засунули жгут в салон, там потом мы подключим блоки управления, предварительно их закрепив. А сейчас нам надо установить топливный насос и подвести все топливные магистрали. Этим мы сейчас и займемся. Следующий этап был установка топливной системы. Мы поставили насос сюда, в подкапотное пространство, включили все магистрали, и теперь нам предстоит снять часть выхлопной системы, чтобы вварить туда лямбда-зонд, по которому система настраивается и видит показатели двигателя. Поэтому сейчас снимаем ее и ввариваем туда часть, в которую вкручивается лямбда-зонд. В этом нам поможет, естественно, Дима. Все, лямбда-зонд на месте, выхлопная часть установлена. Нам осталось буквально проложить проводку и будем пытаться запустить. Напомню, что в комплекте идет вот такой вот прикольный карманный компьютер. В нем уже установлено приложение Edelbrock. Вот так вот выглядит. Пленочку я, естественно, не снимаю, поскольку мы еще его поваляем 100%. Вот. Давайте тогда пропустим, наверное, шаг с проводкой и перейдем непосредственно к следующему, а именно запуску двигателя. Итак, давайте все же запустим машину. Все готово, и первый шаг — это включаем зажигание. Слышно, как щелкает реле и начинает качать насос. Топливо в системе. Подключаем, коннектим программное обеспечение. Да, все, у нас появилась вот такая вот шкала. И первым делом требуется настройка, но в любом случае для этого нужно завести машину. Уже даже на первом этапе слышно, как машина максимально ровно работает. Посмотрите, мотор не двигается вообще. А сразу на экране видно, что обороты у нас от 650 до 700. Все в норме, показывается температура, вакуум в коллекторе. И теперь проходит быстрый процесс обучения настройки холостого хода, а затем нужно выезжать и тестировать машину на улице, поскольку у этого конфига есть функция самообучения. И в инструкции написано, что чтобы она настроилась правильно и работала корректно, нужно выехать и прогнать машину в разных режимах. Надо и спокойно поездить, и погазовать, и полностью нагреть двигатель. Соответственно, чем мы сейчас и займемся. Но я считаю, что как бы задача выполнена на сегодняшний момент успешно. Мы все поставили. Естественно, мы потом все еще здесь приберем, поскольку родная проводка не очень в хорошем состоянии и выглядит она, мягко говоря, так себе. Все это мы переделаем. А теперь больше не воняет топливом отсюда, из подкапотного пространства. Также мы завели машину в помещение, и заметна разница. В помещении не так сильно воняет выхлопными газами. Соответственно, это уже успех. А теперь мы едем на стенд, чтобы проверить, изменилась ли мощность данного двигателя.
Прошло несколько дней, и мы вернулись сюда, в Gun Race, чтобы повторно замерить мощность машины. Мы установили комплект Edelbrock второго поколения, электронное зажигание и электронный впрыск. Нам уже не терпится замерить машину и посмотреть, какие результаты это нам принесет в пользу мощности. Поэтому давайте приступим и посмотрим уже наконец. Сказать, что мы удивлены результатом, ничего не сказать. Мы получили прибавку в целых 90 лошадиных сил и 100 момента. Это колоссальная разница. Машина максимально отзывчивая, максимально стабильная. И, естественно, теперь она едет как настоящий корвет. Поэтому прямо сейчас я предлагаю переместиться на улицу и устроить своего рода маленький тест-драйвчик и посмотреть, как она будет вести себя с такой мощностью на дороге. Поэтому выезжаем, благодарим ребят из Gun Race и смотрим, что у нас получилось. Теперь давайте подведем итог. После тест-драйва я понял, что машина колоссально изменилась по отзывчивости на педаль газа. Она действительно поехала. Теперь просто контролировать обороты, тягу и ускорение. Педаль просто волшебная. Машина срывается с каждого светофора юзом, поскольку и момент тоже вырос. Тачка валит. Возможно, в процессе эксплуатации выяснится, что расход упал, но об этом мы узнаем чуть позже. Сейчас мы ее чуть-чуть еще поприкатываем, потестируем, и будет уже видно, через какое-то время мы сможем подвести финальный итог. Что я вам хочу еще сказать? То, что спасибо, что вы были с нами сегодня, что вы посмотрели эту серию. Я надеюсь, вам понравилась она. Обязательно напишите в комментариях, вам заходят больше такие серии или все-таки обзоры машин? И как часто вы хотите видеть на канале чередование этих серий? Обязательно, если вы не подписаны, подпишитесь, пожалуйста, на наш канал, поскольку ваше количество – наш стимул двигаться дальше и развивать канал и контент, который мы снимаем. А снимаем мы исключительно для вас. Поэтому спасибо, друзья, и до новых встреч на канале Retro Legends Garage.